У нас внутренней команды Вінниця, Денис Колчин. Одразу коментар. матчу. Непростая игра была. Знали, что Буковина команда вязка, команда боевитая, хорошо организована, и они сегодня провели. очень неплохо страны. Нам не удалось в некоторых моментах воспользоваться ошибками соперника. Не удалось цельно сыграть впереди. Огромный об'єм роботи нам предстоит. после этой игры эта негативная информация должна быть нами правильно обработана, проанализирована и э, оперативно мы должны исправить ошибки, которые очевидно есть. И в атаке, и в обороне. ласка, запитание. В принципе, все понятно так. Как Кес вообще задача стоит. Ну, э... Понимаете, сейчас в середине сезона уже говорить всерьез о каких-то глобальных задачах нам не приходится, потому что нам надо будет много изменить в игре команды, чтобы добиваться успеха. Поэтому сейчас нас, слава богу, руководство не ставит цветнот, а дает нам время, чтобы переформатиру... переформатировать наш коллектив и исправить все в лучшую сторону. Ну, то есть будет после середины периода уже. Будем надеяться, что да. У вас сейчас запитание. Я бы кому-то не знаю. Успехи. Успехи. У нас только